Глупо я попался. Купился на заверение в дружбе, на дурацкую присказку о мушкетерах. Ничего, мы еще поквитаемся. Интересно, зачем Павел заманил меня в ловушку? Пошел! Отставить! Это у нас так. Перегибы на местах, не обращай внимания. Мне тебя сюда надо было доставить, и ты теперь под арестом. Но с другой стороны, все может обернуться очень для тебя хорошо. Здравия желаю! Здравия желаю! Вольно! Вижу, жизнь бьет ключом. Так точно! Товарищ Москвин проводит смотр. Опа! Сам генсек! Товарищ Корбут тоже здесь? Так точно. Товарищ генерал тоже прибыл. Ну, повезло. Как все закрутилось. Слушай, Артем, ты парень умный. Должен понимать, случайностей не бывает. Ты здесь неспроста. Ты много знаешь. И я советую тебе не темнить. И я тебе помогу. Но ведь с тобой кто? Мушкетеры. Один за всех и все за одного. А вот у товарища из Ордена девиз другой. Все для нас. Этот ваш бункер, кому он достанется, тому и жить. Это последняя война будет, Артем. И мы к ней готовились. У нас сила. Здравия желаю, товарищ генерал. Товарищ Морозов? Рад. Я думал, вы пропали. Смертью храбрый. Был в плену, Числав Андреевич. Вот, рейнджер спас. Какое совпадение. Лесницкий, вы же тоже рейнджер. Его знаете? Так точно. Это Артем, доверенное лицо Мельника. Они вместе нашли Д-6, и потом он отличился во многих операциях. Ну что ж, рад знакомству, товарищ Артем. Думаю, нам есть что предложить друг другу. Доставьте товарища в переговорную. Давайте-ка, молодой человек, пропустим обмен любезностями и сразу перейдем к делу, а? Известные вам мутанты-телепаты черные представляют огромный научный интерес. Вы расскажете все, что знаете о них. За это обещаю вам жизнь и работу в вашем же ордене, но на меня. Будем как мушкетеры. Один за всех и все за... Генеральный секретарь ЦК КПМ, товарищ Москвин. Числав, разговор к тебе. А это у нас что? Очередной враг революции. Отлично. Как вы верно отмечали, Лене давно пора учиться работе с людьми. Вообще-то мы собирались... Отставить все эти ваши сыворотки правды и хитрые машинки — пустая трата времени. Дайте-ка я тряхну стариной. Ну, гнида, говори. Давай, выкладывай все, что знаешь про Д-6. На! Да. Молчишь? Получай, тварь! Говори, гнида, пока я тебе яйца не отрезал. Все ваши явки, ставки, пароли и всю прочую лабудень. Папа, зачем ты его так? Это называется допрос, Леня. Допрос. Обычное дело. Что? Когда ты играешь в куклы, такого не делаешь? Нет! Сученыш! Власти без крови не бывает! Бывает! Твой брат правил без крови, и его до сих пор Стоять! любят. А Стоять, я сказал! Вы делайте, что хотите, но вытянуть из него все и пулю в затылок без этих соплей. Потом ко мне.
Есть разговор. Вернись! Вернись! Леонид был прав. Зачем? Похоже, наши отношения безнадежно испорчены. Но тут на помощь приходит наука. Одна инъекция, и вы все расскажете. Отправляйся на Венецию с группой. Расплатишься там с местными. Реши их вопрос окончательно. Понимаешь, о чем я? Так точно. А с черным что делать? Да, черного обнаружили. Подробности в конверте. После Венеции сразу за ним и рекомендую больше меня не подводить. Не подведу, товарищ генерал. Не подведу. Пошли они все в задницу. И папаша, и Корбут, и Морозов, и революция, и мое большое будущее. Я так не хочу. Я все равно так не смогу. Пускай расстреляют, чем как папаша, родного брата. А вы там, если выберетесь, ну, живите. Вот, давайте сюда. Там свобода. Уж я-то знаю. Я по этим трубам от отца все детство прятался. Ну, удачи. Наконец-то. Садись, Числав, говорить будем. Про переговоры в полисе? Значит, уже в курсе. Я все-таки глава разведки. Глава, а информацию упустил. Проклятые беженцы. И Полис, и Ганза, и даже нацисты чертовы уже все знают. Крыс мы переловим, а война все равно неизбежна. Неизбежно? Знаешь, я и Политбюро сомневаемся. Сомнение — признак страха. Да как ты смеешь? Ты председатель госбезопасности и подчиняешься мне! Да. Но когда мы в шаге от окончательной победы революции, вы не имеете права нарушать план. Я не имею права? Вы ведь всегда прислушивались к моим советам. Как, например, быть с вашим братом, и после его безвременной кончины генсек вы. Теперь я снова даю совет. И лучше вам будет снова прислушаться. Ты не посмеешь. Знаете, товарищ Москвин, либо мы с вами одна команда, либо каждый сам за себя. Но, Числав, да стоит вообще это чертово метро всей кровище, которую мы прольем. У меня есть способ сделать все бескровно. Ну, хорошо. Хорошо. Действуй. Политбюро я беру на себя. Лобовой удар не имеет шансов. Вот если с поверхности, через церковь, потом катакомбы, зайти в спину,
Тогда, возможно, с основного направления и не встретит сопротивление. Потом зачистка. Смирно! Товарищ генерал! Бойцы, на вас возложена ответственная задача. Вы знаете ровно столько, сколько должны знать. Вы должны помнить две вещи. Первое. От вашего успеха зависит победа. Второе. Операция засекречена. В плен вы сдаваться права не имеете. Вопросы есть? Можно ли нарушить радиомолчание после захвата объектов? Только в крайнем случае и только на кодированной частоте. В случае контратаки противника объекты удерживать или отходить? Удерживать. Активное противодействие не предполагается. Товарищ генерал, вы приказали убрать все знаки отличия, но потом нам выдали флаги. После победы и получения сигнала поднимите флаги над захваченными объектами. Еще вопросы есть? Никак нет, товарищ генерал! Ну, удачи, орлы. Служу красной линии! Линии! Вот теперь я нахожусь в настоящих паучьих катакомбах. И генеральный секретарь Москвин до уровня главного паука не дотягивает, явно уступая генералу Корбуту. Знать бы, что он задумал. Что доставил ему Лесницкий из Д-6? Что должно уничтожить врагов революции? Пока сплошные вопросы. Ясно одно. Информация о Черном у Павла. Теперь он моя цель. Что-то это я... Да Завоеваешь, не что ли? В инструкции сказано Этого красный еще не провод. хватало. Вот его и выдергивай. Сам и выдергивай, а я пока за углом постою. Что, в штанишке? Смотри, как настоящий мужик это сделает. Ну-ну, мужик, чё руки-то дрожат? Руки ладно, главное, чтоб еще другое не дрожало. Так, собрались. Не понял. Красный провод. А? Второй пост, ответьте, второй пост. Ну сколько можно? То им обход, то им на месте сиди. Второй пост, ответьте, второй пост. Второй пост. Коля, где ты там шляешься? Второй пост, ответьте. Коля, твою мать! Где ты там? Имей в виду, я тебя покрывать не буду.
Это что тут за балаган? Кто объект патрулировать будет? Я? Ну-ка все быстро по маршрутам. Есть! Иван, стой! Ты с крысами разобрался? Я приказывал сжечь, без разговоров. Сжечь? Товарищ командир, мы же не фашисты какие, людей живьем жечь. Пулю в затылок, это еще куда ни шло. Какие люди, какие пули? Стреляй! Ну, вы же пробеженцы. Какие еще беженцы? Специалисты занимаются. Я тебе правый. Восстали. Просверлось тут. В общем, иди выполняй. Бегом. Есть! Внимание, персонал! Чего это они там? Да чего? Как обычно, небось. Телегу бы сейчас задвинули от начальника за технику безопасности. А то мы там не расписывались за ту технику. Ну, расписывались, а толку? На той неделе придавило же одного краном. Не, ему глаз стропой шибануло. Это в том месяце, а это на той неделе. Да, понятно, что они все за безопасность, за безопасность остался. Ну а я чё? А что было, если все побьются? Кому? Ты что, про заставу на мосту не знаешь? Да знаю, конечно. Сам там служил, хоть и недолго. А? Ничего тут охрана. Не ходит даже никто. Что-то ранение побаливает. Надо Дока попросить. Пусть даст чего. Да что оно так тянется по ногам? Как не станешь? Что? Не форма. Гниль сплошная. Подшиваю. Что? Подшиваю. Опять как решето. Ну-ка, ну-ка. А? Кажется... Показалось. Не понял. Правильно, надо будет сами прыгать. Или систему пустили. Точно, а то за отсутствие на посту. Да, могут и не разбирать особо. Как-то в горле пересохло. Эх, скорее бы смена. Надоело сюда. Эй, осторожно там внизу! Головы берегите! Что это вы прете? Опять радиоактивное? Сколько можно? И так полный склад такого добра. Скоро облучимся тут все, как сталкеры какие. Ты не выступай там. Надо, значит надо. Скажи спасибо, что собирать все это на поверхности не заставляют. Ладно, еще будут сегодня грузы? Не, это последний! Хорошо, тогда я малость перекурю. Ты там не увлекайся. Знаешь, что за опоздание к поверке бывает? Что? Это что было?
развелось. Приступаем к плановой проверке агрегата. Петруха, готов? Ща, минуту. Все, готов. Тогда давай по списку. Показатели расхода. Порядок. Давление, синтез газа. Нормально. Выход метанола на сепараторе. Отлично. Температура в теплообменнике. В норме. Состояние катализатора. Норма. Обороты компрессора. Нормально. Ну и хорошо. Записал. Пошли ко второму. Все, готов. Ну давай и здесь пройдемся. Обороты компрессора. Показатели расхода. Порядок. Состояние катализатора. Отлично. Давление, синтез газа. Нормально. Выход метанола на сепараторе. Норма. Температура в теплообменнике. Нормально. Ну и хорошо. Записал. Пошли на третий. Груз по описи принял? Принял. Куда погрузил? Да где место было, туда и погрузил. Наверх в основном. А точнее? Что точнее? Где лестница стоит, там и груз. И вообще, не напрягай. Мне до конца смены меньше часа осталось. Замена придет, их и напряжешь. Ладно, черт с тобой. Пойду посмотрю, не потырили там чего. А? Вот у меня бумага, и тут написано, что должно быть 7 бочек с массой разных марок и 11 ящиков электродов и крепежа. Есть и пересчитать дубина. Ты давай ничего не испортишь. Ты бы там не умничал, а пошел бы и придумал, как свет починить. Так на свету же позор Все, неудачники, партия закончена. Я, как всегда, выиграл. Шулер, Джокер. А ты меня за руку пойми, а потом языком чеши. Все, оставь разговор. Проиграли, отдувайтесь. А я посмотрю. Ничего, и от тебя удача отвернется. И очень скоро. Иди, пророк хрен. А? Долго нам тут еще стоять? Да нет, должны уже с вахты идти. А ты сам в той вахте был? Был. Жуть. Вроде и станция рядом, и пулемет, и прожектор, и товарищи не подведут.
А как зашуршит тварь какая в паутине, так сразу в пот холодный. А чего ту паутину не пожечь нахрен? Жжем постоянно. Но эти твари опять все заплетают. Как успевают, когда, непонятно. Но пара недель проходит, и опять все в мерзости этой. Да, гадость та еще. Может, просто гермовороты заварить, да не мучиться. А если на Венецию срочно выдвигаться? Как поедем? А я тебе говорю, не паук это был. А кто? А я знаю. Мне показалось человек. И мало того, что человек, так еще и с мешком. Я туда фонарем, а никого. Да показалось. Когда 6 часов отстоишь, и не такое померещится. Может, и показалось. Да кто-то же тырит запчасти и продукты. Да свои это тырят. Потом Ганзи по-тихому продают, сволочь. Ладно, замяли. И про что там тебе показалось? Ну ты молчи. А то если до начальства дойдет, на тебя же всех собак и повесят. Здорово, мужики. Мы тут до пересменки постоим. А ну лежать! Не дрыгайся, мозги вышибу! Погоди-ка, Артем, ты что ли? Мне удалось отправить весточку в Орден через своего старого знакомого Андрея Кузнеца. По крайней мере, Мельник узнает, что я жив, что я не справился с его заданием, но и не отказался выполнять его. Да, но ты влип, парень. Ну ничего, я тебе, пожалуй, смогу помочь. Есть у меня связи, так что сообщение твое в Орден передадим. А сам ты сейчас, значит, в полис собираешься? Прямой дороги туда отсюда нет, но в старой церкви на болотах неподалеку Ордена есть база. Так что отправляйся, пожалуй, туда. Если удастся передать вашим весточку, там тебя уже встретят. Да, брат, а у меня тут новая жизнь. С Кузнецкого моста я ушел. Его совсем красные под себя подмяли. Войну почуяли, и теперь ищут везде шпионов. Всех под одну гребенку и в лагеря. И вот народ и побежал. Из Кузнецкого, да и с самой красной линии. Видал, красные бронепоезд строят? Ну и мы строим. Построили, точнее. Из деталей, что беженцы с моста тащат. Вот, полюбуйся. Красавица, а? Мужики даже имя придумали. Как в такую не влюбиться? Да, хороша. И потрудилась славно. Столько народу вывезла. Только теперь возить уже некого стало. Все либо ушли, либо в лучшем случае по лагерям да штрафбатам. Так что бери. Залезай. Попробуй завести. Мы тут ее все подкручиваем по инерции. Так что управление сейчас не самое. Зато свет, что надо. Пауков с ней можешь не бояться. А в дальних туннелях их полно.
Поезжай, Артем! Тут путь не близкий. Лучше времени зря не терять. Удачи, брат!
Группа Павла двигается на Третьяковскую, она же Венеция, с опережением...